Алекс, привет. Ови, привет. Александр, поздравляем тебя с выдающимся достижением. 700 голов – это приличное количество. Да, огромный результат, это очень круто. Слушай, ну, цифра говорит сама за себя, 700 голов НХЛ – это нереально. Это результат впечатляет. Незабываемо, это очередное твое достижение. Поздравляю тебя. Хотим Сашке пожелать успехов, да, чтобы он догнал и Грецкий, и всех еще тех, кто остались перед ним. Ты знаешь, железяка – это только начало. Впереди много хоккея, много голов. Но я знаю, что ты можешь лучше, больше и дальше. Ты сейчас в самом соку. Это отличный хоккейный возраст. Он прирожденный снайпер. Вот, и всегда играет жестко. Думаю, что это североамериканский хоккей ему очень подходит. Саня красавец полный. Ему еще играть здоровый играл. Главное, у него там в запасе, как говорится, бензина еще полно. Только можем пожелать ему не останавливаться. Еще до рекорда недалеко осталось. Поэтому я думаю, что у него есть возможность побить рекорды всех игроков, выйти на первое место по голам. Пожелать, чтобы он оставался здоровым, вот, и продолжал набирать, забивать голы и играть в такой же агрессивный хоккей. Ну, в общем, он уже стал легендой, он уже 100 голов забил, как, конечно, легенда. Мы верим в тебя, что ты сможешь покорить еще много рекордов и заставишь нас гордиться тобой еще больше. Но оставайся таким же примером для юных хоккеистов. Пускай побольше забивает, радует нас своим хоккеем. Поэтому, Саш, давай удачи. Все, за тебя болеем. И надеюсь, что эта мечта у тебя сбудется. Дальнейших тебе успехов. Главное, не останавливаться. Без травм. Хоккейного тебе долголетия. Удачи, конечно же. Могу только поздравить. Молодец, Саня. И продолжай в таком же духе. Недалеко осталось. Все зависит от его здоровья. Будь здоров, он забьет еще. Еще столько же, 700 забьет еще. Впереди много хоккея, много голов. Желаю тебе побить все рекорды. Мы всегда рядом. Переживаем, болеем, поддерживаем. Удачи, братан, главное, без травм. Продолжай в том же духе. Здоровья, счастья. Твоим родным, близким тоже не болеть. Маме, папе привет. Удачи. Буду за тебя болеть. Пока.